Всем привет, дорогие друзья, с вами Дэс. Сегодня я хочу рассказать, как сделать автоматизированный камин. Вот так вот он работает. Мы нажимаем на рычаг и загорается пламя. Мы опять нажимаем на рычаг и оно убирается. Так, приступим. Ставим вот так вот 2 колонны кирпичей. Тут ломаем углубление в 3 блока. Тут ставим липкий поршень и раздатчик. Тут нам понадобится еще адский камень. Тут ставим адский камень и тут заделываем. Все, вот так вот он выглядит. Можно поставить рычаг где угодно. Я всегда ставлю здесь. Теперь ставим тут 2 кирпича красной пыли. Зажимаем Shift и кликаем правой кнопкой мыши по раздатчику, и на него ставится Redstone. Или можно просто кликнуть по этому блоку. Все. Делаем тут углубление, ставим тут редстоун. И еще нам надо красный факел. Ставим тут, кликаем по нему правой кнопкой мыши и ставим красный факел. Все. Теперь осталось положить лишь огненные шары, или с обновлением 1.5.0 или 1.5.2 можно просто класть сюда одну зажигалку. Все готово. Все, всем спасибо, всем пока, с вами был Дэс. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайки и писать комментарии.